Going down for real. И всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, Никита, и это уже третий урок наших обучалок. Сегодня будет урок о том, как затонировать нашу масштабную модель. Для этого нам понадобится отвертка, зубочистка или кисточка, и черный акрил, или маркер. Для начала нам нужно будет разобрать нашу масштабную модель. Разбираем. И достаем отсюда остекление. Вот это стало наше остекление. У этой модели заднее стеклышко остается внутри самой модели. Его отсоединить никак нельзя. Но его можно, но оно припаяно. Я потом не хочу его никак это приклеивать. Так что я вам покажу пример вот на этих стеклах. Берем, открываем краску, макаем зубочистку, ну или кисточку, и красим с внутренней стороны. Обязательно нужно красить с внутренней стороны, снаружи нельзя. Так как стеклышко будет матовое и будет это выглядеть, ну, не очень. А когда мы красим с внутренней стороны, будет все глянцевое, как настоящая пленка. Кто-то делает пленки, настоящий машинный клеит. Ну, я скажу, зачем? Это же модель масштабная. На настоящую машину пусть клеит свои пленки. А так, это бюджет должен быть какой-то. Пленка тоже не самое дешевое удовольствие. Ну и результат примерно такой же. Это если покупать какую-нибудь 50% пленку, то да. А 5% пленку все равно будет так же, что ничего видно не будет. Будет такой же бункер, как и если красить красками. Вот так получается. Давайте сейчас доделаю и покажу вам итог. Вот так вот я покрасила окна. Теперь это бункер с задней стороны. Вот тут и тут на машине. Теперь остается дождаться, когда она высохнет, установить на модель, и все готово будет. Ну вот, я собрал свою модель. Краска там вся высохла. Вот так вот получилось. Ну, вид сразу меняется, что я могу сказать. Вот так вот я тут немного покрасил. Все, подрал. Вот такая тонировочка. Спереди я никогда не тонирую, потому что я хочу, чтобы было видно салон. Салон, потому что тут тоже буду дорабатывать, все красить буду. Ну, все-таки стенс будет стенс. Будет заниженный стенс. На этом видео подходит к концу. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!